Почему дует ветер? А вы знаете, что такое природное явление? Такие явления, которые мы можем наблюдать в природе, происходят эти явления без помощи человека. Они не могут быть сделаны людьми. Мы можем увидеть в разные времена года. Это снег, дождь, радуга, молния. А сегодня мы с вами узнаем тайну происхождения одного природного явления. А какого? Мы с вами сейчас отгадаем загадку. Готовы? Слушаем внимательно. Летит без крыльев и поет. Прохожих задирает. Одним прохода не дает, других он подгоняет. Что это такое? Это ветер. А какие слова или фразы вам помогли отгадать эту загадку? Что прохожих догоняет, да? Прохода не дает, без крыльев. Вот тайну происхождения ветра мы сегодня узнаем. Но сначала подумаем, а хорошо или плохо, что есть в природе ветер? Если вы считаете, что ветер это плохо, тогда объясните, почему. А если вы считаете, что ветер это хорошо, тогда тоже объясните, почему. Рассмотрим несколько примеров. Несколько примеров мы рассмотрим в виде игры. Хорошо или плохо. Вот представим, как будто мы с вами летом пошли в лес, и там было много малины, но вдруг налетело так много комаров, что мы не знали, что делать. И в это мгновение подул сильный ветер, и все комары испугались и улетели. Как вы думаете, ветер здесь хорошо или плохо? Второй случай. Сильное солнышко. Мы с вами попали в сильное солнышко. Оно сильно-сильно печет. И очень нам жарко, тяжело, хочется пить. Что же делать? Но вдруг подул ветерок. И стало хорошо, прохладненько. Ветер, значит, здесь для нас тоже хорошо. А теперь мы с вами отправились на лыжах кататься. И вдруг наступил сильный ветер. Так сильный ветер, что он дул нам в лицо, и мы никак не могли передвигаться на лыжах. Мы прятались от ветра. Но когда мы поднялись на гору, то тогда ветер сменил свое направление и стал дуть нам в спину. И мы хорошо съехали с горы и ехали очень долго и быстро. Ветер тут стал нам помощником и стал хорошим. Теперь мы рассмотрим характеры ветра. Ветер бывает опасный. Этот ветер называется ураган. Ураган. Он вырывает деревья с корнями, сносит дома. Очень опасный ветер. Есть другой ветер, который называется буря. Этот ветер, он ломает ветки, тоже может разрушать здания. И есть другой ветер, слабый ветер. Моряки называют его бризом. Он шелестит листьями, полощет флаги, заставляет стелиться дым, например, у костра. Чтобы лучше узнать, откуда берется в природе ветер, нам понадобится провести эксперимент. Для этого нужно нам, посмотрите, что такое внизу.
Это батарея. Батарея. И еще у меня будет помощница. Вот такая маленькая змейка, которую я расскажу, как нужно сделать. Приступаем к разгадке тайны. А вы помните, какую тайну мы должны разгадать? Происхождение ветра. Теперь давайте представим, что наша батарея – это Земля. И если батарея холодная, то я свою змейку располагаю над батареей, и она у меня просто висит и никаких движений не производит. Но стоит батарею мне включить, как и моя змейка начинает сильно-сильно вращаться. Как это будет? Я сейчас по порядочку все вам расскажу. Дорогие ребята, чтобы нам посмотреть, как это получается, давайте мы сделаем небольшой эксперимент. Для эксперимента нам понадобятся ножницы, ниточка с иголочкой и какой-то предмет круглой формы. Нам сейчас нужно сделать змейку. А чтобы ее нарисовать, мы возьмем этот предмет круглой формы, обведем его. Вот, и здесь мы будем рисовать змейку по спирали. То есть вот такую вот спиральку в серединке мы рисуем. И здесь у нас на нашей головке мы рисуем змейки, глазки и ротик. Теперь я буду по спирали вырезать эту змейку. Итак, ребята, смотрите, я довырезаю нашу змейку. Получилась вот такая вот у нас спиралька. Теперь мне понадобится иголочка с ниточкой, чтобы змейку зафиксировать на ниточке. Я где головку, вот так вот ее продеваю, ниточку. Иголочку убираю на место. Старайтесь предметы острые нигде не бросать, чтобы они нам не навредили потом. Вот такая вот у нас змейка на спирали получилась. Теперь я подошла к батарее. У меня батарея горячая. Смотрите, что я делаю. Я нашу змейку, которую мы с вами вырезали, подношу к батарее. Смотрите, что происходит. Наша змейка начинает вращаться. А все это потому, что идет теплый воздух от батареи. Оказывается, когда Земля нагревается, она нагревает воздух, а теплый воздух, он легче холодного, и он начинает подниматься вверх. Поднимающийся теплый воздух заставляет змейку вертеться. А рассмотрим давайте схему движения воздушных масс. Солнце нагревает воздух над Землей. Он становится легче и поднимается вверх. А над горами воздух холоднее, тяжелее. Холодный воздух опускается вниз. Потом, нагревшись, поднимается вверх. А остывший с гор снова спускается вниз. Туда, где теплый воздух как бы освободил место. Этот поток воздуха и образует ветер. А я предлагаю вам сделать свою змейку и повторить такой эксперимент. А чтобы вам лучше сделать змейку, вот вам подсказка, схемка. Ребята, что мы сегодня с вами раскрыли? Раскрыли тайну происхождения ветра. Узнали, что ветер – это движение, перемещение воздуха. Узнали, что теплый воздух поднимается наверх, потому что он легче холодного, а холодный опускается вниз.
это перемещение воздуха образуется ветер. Ребята, вы можете дома продолжить свой эксперимент. Попробуйте, подержите змейку не только над батареей, над лампочкой, можно над электрической плитой. Как она себя будет вести? А обязательно расскажите родителям, что вы узнали. Молодцы, ребята! До свидания!